Утром 20 октября 1997 года с небольшими интервалами в Силаме, Юхве, Кохтлеерве и Таллине проходят народные собрания. Одна из наиболее активных их участников – Эся Шур, гражданка России, пенсионерка из Силаме. Спустя 2 года Нарвский городской суд признает Эсю Шур виновной в организации несанкционированного митинга. Согласно решению суда, пожилая женщина обвиняется в совершении уголовно наказуемого преступления и приговаривается к денежному штрафу в размере 820 крон. Так началась судебная война Эси Шур с эстонским государством. Однако объявленная уголовной преступницей Эся Шур не сдается. Вместо того, чтобы отступить, она решает воспользоваться последней возможностью и подает кассационную жалобу в Государственный суд. Главную мысль этого тщательно продуманного и снабженного примерами из международной практики документа можно выразить одним словом – немедленно. Шур удается доказать, что санкция на проведение собраний не была получена вовремя исключительно из-за проволочек городских чиновников. И в результате высший судебный орган освобождает ее от уголовной ответственности, а на местные власти ложится моральная вина за промедление. Теперь Эся Шур требует от эстонского государства за причиненный ей моральный ущерб и необоснованное обвинение денежную компенсацию в размере 100 тысяч крон. Но на сей раз Государственный суд не дал разрешения на принятие в производство этого дела. Таким образом, эстонское государство свой выбор сделало. А Эся Шур продолжает свою деятельность по поддержке представителей наименее защищенных слоев населения. Разрешите открыть наш пикет. Пикет наш посвящен защите прав человека, гражданина, соотечественника. Мы не случайно проводим его в здании Генерального консульства, потому что это единственное учреждение, которое представляет официальные власти России. Вот лежат вот эти документы, выполнение которых зависит от эстонской стороны и от российской стороны. Мы их символически придавили камнем. Мы жили и радовались, война кончилась, бесплатно работали, не жалели своих сил, радовались каждой комнатушке. И у нас не было такой безработицы. Работали и получали гроши, с каждым годом лучше, всюду ездили. А теперь сидим, жди, когда выкинут на улицу. Господа демократы, да будьте вы прокляты. Я все время говорю, умела бы, пошла их взрывать, этих господ. Мало, я говорю, их отстреливают, их надо отстреливать. Наша организация создана по воле пенсионеров, по воле российских граждан, по воле людей, которые лишены всех прав, по воле отверженных. Мы здесь отверженные люди самого низкого сорта. Мы требуем защиты прав человека, гражданина Российской Федерации и соотечественника. Благодарю за внимание. Ну, а теперь, наверное, начнем с детства. Ну, я родилась в Могилеве. И мама у меня врач, отец экономист. Мы собирались учиться. Я, например, никогда не думала, что я не пойду ни в горный институт, никуда другой. Собиралась учиться музыке. Вот поэтому и люблю гитару. После окончания института приехала сюда и поступила на шахту СОМПа инженером по изобретательству, рационализации и технической информации. И вот началась моя работа.
Работа очень трудная, сложная, потому что нужно было и внедрять новую технику и технологию, заниматься научно-технической информацией, одновременно обучение нужно было проводить людей. А что теперь? В 1994 году мы начали нашу деятельность правозащитную, и сразу начались административные взыскания. Одно за другим. Потом, после 1997 года, уголовные преследования. А вы, если ладно, чего хотите, я не могу теперь понять. А я хочу узнать, когда они будут здесь. Так вы позвоните, давайте я вам дам телефон. Куда позвонить? В консульство. Ну, давайте мне телефон. Нет, мне номер не надо, мне телефон только. А, Я номер знаю. ну я не знаю. Я сейчас посмотрю, я вам скажу. Нет, ну я номер знаю. Я наизусть знаю все номера. Если наизусть знаете, а что ж вы вчера не позвонили? Тем более, если вы знаете, что они к нам едут. А у меня нет, кончилась карточка. А может, господин мэр знает? Здравствуйте. Здрасте. Я хочу знать, когда приедет российский посол. Российский Могу посол. я это узнать? Можете. Да. Когда он вас Мы договорились 12 часов. здесь, да? Да. Ну все, спасибо. Так, Моника, а вы мне разрешите позвонить этому генеральному консулу? А у вас другой возможности звонить нет? Нет, у меня кончилась карточка. Вот осталось 64 цента и денег в кошельке нет. Ну, И 800 крон надо заплатить за телефон, за мой домашний. ну, позвоните. Нет, не проснулся. Спасибо, Моника. До свидания. Такой подъем нам приходится преодолевать каждый день. Вот. У нас даже и отсюда ходят. Здравствуйте, меня место посла, я посол, пожалуйста. Они там сидят, и сейчас они приедут точно. Да. Точно, Грачев меня вытолкал оттуда капитально. А как ты туда влетела? Пришла, вижу, Кротов выходит. А я смотрю, машина поставлена посольская на площади. Ну, я подхожу к руководителю и говорю, где посол? Не знаю. Я говорю, ну хорошо, Путин и Удальцов будут об этом знать. Он хлопнул дверью и ушел. И будете ждать их? Ну, конечно. Ждите до победного. До победного. А ты? И ты тоже? А что мне с ним говорить? Что с этими людьми, о чем разговаривать? Ну, как о чем? О чем с ними разговаривать? Что от них можно серьезного добиться? Или что-то с ним решить? Какие проблемы можно после всего этого с ним решать? Я не знаю. Разрешите приветствовать вас в нашей общественной Задержались, власти задержались. Пожалуйста. Сядьте, пожалуйста. Мы, значит, как и все отношения. Садитесь, пожалуйста. Что же вы стоите? Мне неудобно, что передо мной дама стоит. Сядьте, пожалуйста. Мы неоднократно обращались и в Генеральное консульство, и в посольство, и в МИД, что наша деятельность должна быть на договорных началах. Хорошо. И Да. поэтому мы
вот сейчас решили, что наши отношения вот именно по оказанию консульских работ должны быть оформлены при помощи договора. Отлично. Наверное, так. Надо посмотреть. Вот. А все остальное это на вашем Договорились. совести. Хорошо, я посмотрю. Вот. А теперь Какие у вас еще вопросы, проблемы? Рассказывать, пожалуйста. Я очень внимательно слушаю. у нас проблемы. Да, какие, да. Вот первым делом мы хотим иметь помещение. Раиса Хотим Владимировна, значит, я помню с прошлого раза. Значит, я вот конкретно ставил этот за вопрос сегодня перед городскими властями. Городские власти не видят никаких проблем, точно так как Генконсульство, в отношении вашего самого. Надо заключать договор. Если договора нет, если договорных отношений нет, то я, как посол, который стоит за то, чтобы были обязательно договорные отношения, вы ничего не получите. Так, теперь хорошо. Если мы заключаем договор, мы не платежеспособны. Как я буду добиваться, чтобы этот договор был оплачен? Так, мы договорились, все, или еще будет долгий год снимать со всех сторон? Неизвестно, куда камеры идут. Я официальный представитель, я посол Российской Федерации, и тут буду решать я. Нам нужно пройти к главврачу, доктору Ильису. Светлана, я о завтрашнем митинге. Мне доктор Ильис сказал, что обязательно кто-то у нас будет на митинге. Ну, значит, это он решит. Вы ему напомните? Напомню. Хорошо? Хорошо, хорошо. Вот, потому что он сейчас побежал, может быть, я не успею до завтра. Добрый день, Наталья. Ой, дорогая. Я. Может быть, ты к нам на митинг придешь? Когда у вас митинг? Завтра в 9 утра. Я завтра за больным мужем еду. Организую завтра в Таллине забирать там отпуск. Я против митингов. Против митингов. Выражают определенную свою позицию горожане тем, что через общественные организации в кабинетах к мэру идут свои декларации, определенные подписи. А то, что митинговать, это мы уже все проходили, как вы видите, толку от этого никакого не было. Ну вот и все. Итак, на следующей доске объявлений по городу. Ну хорошо они, если зависят до завтрашнего утра. А так, как правило, их убирают. Заинтересованы в этом лица. Девочки, возьмите. Вот сюда сбоку говорит. Уважаемые жители, Глубоко втапливайте. уважаемые жители, Вверх не втапливайте глубоко. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Чего? Ну говорите с голосом. уважаемые жители города, мы призвали вас сегодня на митинг, чтобы вы высказали свое мнение властям. Вы знаете, что жизнь и здоровье людей, как это было всегда, обязанность государства. Теперь государство хочет эту обязанность взвалить на вас. Мы хотим, чтобы вы высказали свое мнение по поводу сохранения Силомяйской городской больницы. Уважаемые господа, обращаемся к вам по общенародному делу и предлагаем ряд вопросов, которые, по мнению участников пикета митинга, требуют незамедлительного решения, так как от них зависит жизнь и здоровье истоноземельцев и их вера в справедливость общества. Кто за данную резолюцию? Прошу проголосовать. Кто против?
Кто воздержался? 3 человека против. Принято единогласно. Сейчас, по традиции, мы даем возможность каждому из вас высказать свое мнение. Подойдите, пожалуйста, сюда. И с меня берут услуги и потерю тепла. За что берут? Я 3 года расплачиваюсь за электрические батареи, но все равно берут потерю тепла. Уважаемые горожане, я много говорить не хочу, потому что бесполезно много говорить. Все вы знаете, что хозяева нашего города – убийцы, воры и крохоборы. Уважаемые господа, мы хотим вам задать один вопрос. Будет ли профинансирована реконструкция больницы в размере 4, 5, 6, 7 миллионов? В этом году, значит, выделили для реконструкции больницы 500 000. Нам ясно, что если не будет заложено на реконструкцию 4, 5, 6, 7 миллионов крон, значит больница не будет сохранена. Шахта 6 и Кайвандус, Сомпа Кайвандус. А что здесь в этом здании сейчас? А ничего, разгромленный. Ну вы-то меня-то помните? Ну а как? Ну так. Разгромленный стоит. Да. Все ламповое, все разбито. Все разбито. Ну, разобрано. Все сорвано, проводка снята. Даже слезы пробивают. Столько лет отработали. Вот что от барабана осталось. Ой, что осталось, посмотри. Вот здесь вот было все. Все разрушено. Как жаль, Лидия Павловна. Ты представляешь, вот тут стоял барабан избирательного дробления. Изобретение первое, изобретение вестонсландца. Вот, и он отработал, вот сколько его когда внедрили, в 70, не помню уже в каком году, и он отработал вот до закрытия шахты, этот барабан. Груда развалин. А теперь груда развалин, и вот собачка их бережет эти камни развалины, разрушенные. И такой был у нас этот комплекс был, вот там дальше галерея, где стояли, и там его покрасили однажды желтой краской. У них не было, другой краски на базе не было. И так мы смеялись, что Это солнечная краска. видно, с самолета хорошо было видно. Кайвандус. И вот у меня такая же есть эмблема. Вот. Потому что мы сделали потом ее... Как переводится Кайвандус? Шахта. Шахта Сомпа. И вот шахтерская лампа и молоточки. Вот здесь был расчетный отдел. И вот они всегда наблюдали, кто идет. Кто идет, они всегда знали. Кто идет, зачем идет. А вот тут наше окошко было. Отдел новой техники. Вот тут я работала. Ой, Поезд. да, с Да. 2 вагонами. Что он везет? Курсирует. Да, вот это да. Меня не приняли в партию. А ведь все вопросы по рационализации решались всегда на партсобрании. Ну, надо было. Но я заняла, конечно, принципиальную позицию и на партсобрании. И, конечно, они меня не приняли, потому что я стала опять свои права качать, защищать их. Что, знакомая, что-то улыбается. Да, наверное, узнаю. А? Здравствуйте, здравствуйте. Здрасте. Валька. Ой, ну, дорогая.
100 лет не виделись. Ну, 100 лет. Ну, не 100 лет, но лет около 20, это точно. Ты видишь, какие здесь руины остались? Вижу. А ты видишь? Очень грустно смотреть, конечно, я и все другие каждый день. Я думаю, ты это или не ты? Ой, ой, Лидия Павловна, иди познакомься, это моя подруга. 20 лет от 70-го года. Ой. Ну, это Валя Семенова, это же мой друг Лидия Павловна, и соратник. Приехали сюда, и все разбито. Вот наш барабан, ты помнишь? Но я все помню, как я не могу помнить, я все на моих глазах, как это разрушение велось, как это здесь пожар устраивали. Валь. А ты что-то, какие-то права все-таки пробила или... Ничего не пробила. Ничего. Помнишь, как у меня вылом, сменили вставку? За то, что я изобретателей защищала, что я даже в кабинет меня не пущали. И так же и сейчас. Так же и сейчас в Силомяе. Точно так же нас гоняли по этажам. Вот точно вот за это всю правозащитную деятельность аналогично. Автобус, да? Пойдем сюда. Валя, ну ты хоть позвони. Ой. Все заросло. А я слышу их голоса через десятилетия. Они подходили к ограде, мне рассказывали, вот наша секретарь здесь жила, и они подходили к ограде, тут были молодые девушки. Их хотели спасти, а она не ушла от своих родителей. Это все простить? Нет. Это нельзя делать. Это нельзя делать. Но, увы, память оказалась короткой. Ой, так же уничтожается сейчас народ пачками, демократами. Пробуем. Это я сразу нашу Лидия Павловна Кашнова. Мы приехали на встречу с послом. Мы предупреждали. Но я, между прочим, всегда писала докладную записку нашему генеральному директору. Прошу включить в программу обучения учебно-курсового комбината программу обучения эстонскому языку. Он ложил эту мою докладную под стекло. Все время ложил под стекло. А потом уже, когда начала вот эти 89-й год, 80, вот тогда уже они организовали курсы. И тогда они мне сказали: Эся, ты не перспективная, мы тебя не включим на эти курсы. Они мне сказали. Вот, я говорю: ах так, я не перспективная. В общем, очень на них я обиделась. Вот так вот это было. Вот так это все было.
Вы насчет нас еще... Забыли, подожди. Вы хотите сюда? Посольство? А? Нет, я не хочу просить, я не знаю, с той стороны, вот здесь вот, с той стороны тоже можно. Да. Ну, смотря что у нас, такой вопрос. А что они здесь снимают, я никак не могу понять. Ну, снимают то, что им нужно. Добрый день. День Гости? Да. Я могу пригласить вас на беседу с господином Розенбандом. Худой и тощий. Право фланговый. Ну, метр 20 шапки, он право фланговый. Солдатик. Они все худенькие, как заморыши. Ну, хорошенький такой солдатик. Ну, молодец. Раз они сейчас такие, то значит генетически они уже не такие здоровые, как должны быть по природе. Ну, отсюда все Эстонцы, последствия. они же очень крепкие, здоровые, высокие. Эстонцы вот. Ну, а здесь они все маленькие, Но худенькие. если они жили в Прохолоде, то откуда у них будет? Ну откуда? Откуда? Ну, как я говорю, от Киля. Вот от Киля. Вот хлеб. Вот яички. Да, интересно все было. Вы смотрите, сколько у вас оружия лежит. kunstnikeltoad maale täis. Vaatamas neid endid käis. Neius see harmusta seal, kuid tahtis teada heas. Müüs maja, aiad ja puud, müüs kõik, mis oli veel muud, ning oma armsama ees hiilata otsustas mees. Sädeleb, sädeleb, sädeleb miljon õit, hommikul roosimeelt vaadata aknast võid. Armastab, armastab südamest keegi sind. Heledas punavais roosides on ta hing. Sädeleb, sädeleb, sädeleb miljon õit, hommikul roosimeelt vaadata aknast võid. Armastab, armastab südamest keegi sind. Heledas punavais roosides on ta hing. Roosad täisime päev, juumikul härgates näed. Дождик льет, как из ведра. Замечательное впечатление, замечательное.
А, это там оно, да? Ну почему? Мы пройдем, попросим господину послу. Где? Наша организация «Объединение пенсионеров» и Союз российских граждан, общественно-правозащитный центр города Силомяя. Мы были здесь еще в 95-м году, и нас принимали здесь неоднократно. И просим убедиться из нашего обращения, как живут пенсионеры в Эстонии, как нарушены их права, как тяжело сейчас всем живется. Мы пришли поддержать партию независимости Эстонии, ее требования, и мы пришли высказать свое мнение о том, что мы поддерживаем Слободана Милошевича. Мы с большим уважением относимся к этому государственному деятелю, который защищал свой народ, защищал свое государство. И приглашаем к нам в гости в Силомяя. Цветок душистых прерий. Вот, и он тоже как ковбой стоял такой. До него, по-моему, до него не доходило, потому что он не понимал. Вот какие-то тут бабки пришли. Ну как митинг прошел? Хорошо? Митинг прошел очень хорошо, на мой взгляд. Да, довольны. А что-то мало народу все-таки. Ну, потому что, очевидно, холодно. Господа Шу, Да. еще один вопрос. Пожалуйста. Вы все поняли, что здесь говорили сегодня? Все-таки на эстонском же? Да, на эстонском, но я просто душой поняла, о чем тут говорить. Душой поняли? Да. Спасибо. Поэтому я никогда не обижаюсь, что я не понимаю по-эстонски. Спасибо. Все хорошо. Пожалуйста. Всего доброго вам. Всего доброго. Мира всем. Да, мира и согласия, и дружба. Вот. Да. Мир и дружба, дружба и мир. Дружба — это фронтшафт. Никакие блоки, никакие агрессивные. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы рады вас приветствовать, господин Мур, и просим вас сесть на почетное место. Дорогие жители города, дорогие женщины, тема нашего разговора – как жить дальше? Мы сейчас предоставим слово нашим дорогим женщинам. Вот я смотрю, сидит с полными слез глазами Ольга Семеновна Тарасова. Ольга Семеновна, очень коротко. То, что подо мной гонят наркоманы или их самогоны, там невозможно жить. Мы задыхаемся газом каждый день. Все, хватит, не надо плакать. Валентина Ивановна, садитесь, пожалуйста. Значит, Я не знаю, куда идти больше. Всех обходила. Успокоимся, успокоимся. Но ваш вопрос действительно находится в полиции, и я лично просил, чтобы они регулярно все-таки посетили Полостом и проверили эту ситуацию. Вот при том, как начали приватизировать квартиры, как должны были они быть приватизированы? В каком состоянии? Мне хочется вас спросить. Вот у нас дом с основания, его не было капитального ремонта. 53 года, да. Разве имели право приватизировать по самой высокой стоимости, проценту вот эти дома? Лично меня, вот я при вас приватизировала квартиру, при вашей власти. Меня стращали. Не приватизируешь? Выгоним. Выселим. Я знаю. Кто в вас вы были вообще? Пуп земли, вы меня простите, у меня другое выражение нет, да? Вот вы и ваше окружение было, да? Конечно, я знаю, нас бы выселили, нам бы дали квартиру. И нигде прав не найти. Когда вы знали, что у меня сняли вину с завода, незаконно госсуд отказал, окружной суд снял. И вы с этим решением бегали мне, трясли по Белому дому, что вот смотрите, у вас вины нету. А хотя вы должны были знать. Подождите меня, подождите. Господин Мурт, я хочу вам высказать... Валентина Ивановна, вы задали свой вопрос?
Я задала, почему еще у меня Да, вот следующий вопрос. Следующий вопрос. Вот. А он относится опять к жилье. Хорошо, я вам помогу, но только успокойтесь. Валя, успокойся. Год ребенка учит в таких условиях. Валя, Ребенок успокойся. чуть ли не помер здесь на днях. Валя, Вы знаете я тебя все. очень прошу. Оставьте меня. Валя, иди. Еще иди. орденов еще, десяток повесьте себе. Валя, иди, Валя, я тебя прошу, успокойся. Успокойся, Валя. У меня злости, вы знаете, сколько? Ну, я знаю. На него не меньше, чем Я у него на моего знаю, ребенка. я знаю, Валя, я знаю, Валечка. Господь вас рассудит. Валя, вы еще не сыном надо. своим спекулируете. Вы Валя. спекулируете своими карманами, Валя, с идем. деньгами, мешками. Валя. Какие вы набрали. Валя, Простите меня, успокойся. люди. С праздником Валя. вообще. Так, ну, очень много Горького было здесь сказано. Дорогие женщины, я вас прошу угоститься сладкими. Сладенького. Клара. Спасибо большое. Маленький такой подарок. Да? Вам все время не хватает. Ольга Григорьевна. На чем печатать? Как печатать? Николай Николаевич, вы знаете что, я вам очень благодарна за этот подарок, но у нас вот стоит такая же машинка. Нет, это электрическая машина. А мы, это тоже электрическая, а мы бы хотели компьютеры, причем нетбук. Нетбук. Не просто вот такой, как у вас, а как он называется? Нетбук или как? Я уже забыла. Ноутбук. Ноутбук, да, ноутбук. Так что она у нас будет просто стоять как подарок. Ну, извините меня, но... Да, ноутбук вы подарить его, не могу. да, спасибо, спасибо. Ну, дорогие женщины, будем здоровы. Всего хорошего. Одним, что мы еще не научились вести себя. Так что вот у нас экспонаты. Вот это наша, так сказать, оргтехника. 3 экспоната. 2 пишущих машинки и отключенный телефон. И самое главное у нас орудие – это шариковая ручка. Вот, вот это наше орудие. Все. Так, уважаемые друзья, мы пригласили вас сегодня в честь праздника 1 мая, в честь Дня весны, праздника весны и труда. Это обновление. И мы поэтому пригласили вас к новому дому, в котором живет наше консульство. Мы написали целый ряд заявлений и передали их российским властям. И сейчас мы предложим их на ваше утверждение. Первое заявление 22 марта президенту Путину, министру иностранных дел Иванову, гендиректору Федеральной погранслужбы Тоцкому и министру внутренних дел Грызлову. Уважаемые господа, обращаемся к вам по общенародному делу, которое не решается 10 лет с момента подписания договора между РСФСР и Эстонской Республикой от 12 января 1991 года для обеспечения граждан России, апатридов, нелегалов, нормальными документами. Подписали председатель ШУР, зампредседателя Кашнова, член правления Вишневская. Кто за это заявление? Прошу проголосовать. Кто против? Кто воздержался? Принято единогласно. Я хочу еще сказать, что вот Людмила Викентьева вот стоит перед новым зданием, но у нее нет жилья. Да. У нее нет дома. Нет имущества. У нее нет имущества. Нет документов. А у них все есть. Но они ее не хотят защищать. Не хотят. Раз они сюда не пришли, значит, они не хотят защищать. Да, я вас слышу. Возьмите, пожалуйста, резолюцию. Ну, передайте строителю. Ну, как строителю? Вы возьмите, это же все-таки документ. Даже не хотят это выйти.
Передайте строителям. Может быть, еще дворникам? Дальше некуда. Алло. Алло. Ну вы выйдете? Нет, я не уполномочен принимать никакие резолюции, я дежурный комендант. Ну так нам что, оставить на пороге? По почте, А? По почте надо послать. Ну по почте мы пошлем. И все, до этого достаточно. Да, не уполномочены. Нет. Угу. Ясно. Всего доброго. Хорошо. Хорошо. Нас считают, не доверяет нам эстонская сторона. Вот стоит политический сыск. И не доверяет российской. Даже не открывает, не показывается. Ну, так кто же мы, в конце концов? Вон там Юрий Мишин. Но нам тут слова не дают никогда. Так что мы тут будем как зрители. Ольга Григорьевна, идите сюда. Не уходите. Это полностью пропагандистская кампания. Перед выборами. Больше ничего. Здесь больше никакой цели они не ставят, потому что для того, чтобы поставить цель улучшения положения материального, для того, чтобы добиться снижения цен, то нужно атаковать совершенно другие бастионы. Должно быть единение. Все-таки должна быть солидарность. Вот они говорят о солидарности, а у нас даже в среде российских граждан нет солидарности. Ну, здесь же очень много разных национальностей. Тут и евреи, тут и казахи, тут и грузины, и армяне, тут все. Все заросло. Да, самое почетное дело – работать на земле. Самое такое. Вот Бог для этого создал человека. Бог для этого создал людей. А вот когда люди ушли к компьютерам, это уже не люди. Это уже не люди. А вот тут вот у земли, вот это люди. Так, с праздником. Спасибо. Баба Оля, ты не на круг под этот вальс в краю родном любили мы подруг. Под этот вальс ловили мы очей прекрасных. Как мы ждали эту победу. Ой, как мама моя вообще очень любила политикой заниматься. Она свободная. У нее времени, конечно, не было свободного. Она все время с утра до вечера. Но поздно вечером она всегда ждала победу. Всегда же включала этот репродуктор. Ой, когда они откроют второй фронт? Все ждали победу. Вот так вот. Далекое-далекое детство. Далекое-далекое. А теперь вот видите, здесь. Даже я никогда не думала, что здесь буду в Эстонии.
отечественные. Одна из Дании от Херидайн и одна из Москвы. Уважаемые ветераны, я хочу поздравить вас от имени депутата Государственной Думы Шиманова. Этот праздник – символ величия, силы духа нашего народа, его готовности к защите Родины и активной деятельности во имя ее возрождения и процветания. От всего сердца желаю всем доброго здоровья, счастья, праздничного настроения, вечная память павшим в этой войне, миру и благополучия. Я в дружбе, ты покупала масло. И затеяла скандал. И затеяла скандал. И ты сказала, заберите свое масло, отдайте этому ворюге Павлову. Павлову или кто там был? Меня обвесили. Вот тогда я обратила на нее внимание. И мне так эта дама понравилась тогда, как она это без... Забирайте свое масло, отдайте ворюге Павлову. И короткий разговор. Ну, я вообще была в восторге. Это Фидель Кастро Рус. А страну Куба слышали? Вот он и ей руководит. А что там еще есть? Что еще есть? Вот еще есть. Читай, пожалуйста. Путин. А что, Путин плохой, да? Раз так написано. Честное слово, если бы я был бы киллером, честное слово, я бы, наверное, если бы я был таким человеком, вот таким, то что меня никто не знал, я был единственный, я там ни в школу никуда не ходил бы. Я, честное слово, сел бы, наверное, на крыше, и этому, как называется, этого убили же, как? Кого? Как? Джона Кеннеди. Кеннеди убили. Я бы то же самое сделал бы Бушу. Если меняешь руководителя, то политика Факты меняется. твои. Буш нормальный. Ну ладно, я пойду, меня зовут. Ну... Молодец. Да, очень жаль. Очень жаль, что дети не имеют ясных политической направленности, идеологии. А им никто не объясняет. Им дурит голову все, кому не лень. Госпожа Сур, да? Да? Я вам пожму руку вам. Благодарю вас, я читаю газету, вся молодец. Вы за пенсионеров очень даже молодцы. Спасибо. Я всегда приветствую. Спасибо. Инки нету. О, Юрий Александрович, ты смотри. Мы приветствуем вас. Здрасте. Подождите. А что это вы все побелели, понимаешь? Чего побелели? А? От волос. Волосы Да, седые. вы сейчас от нас не отходите, Юрий Александрович. Мы приехали на слушание, организованное комитетом по делам соотечественникам, для того, чтобы донести свою гражданскую инициативу, свою гражданскую позицию, чтобы защитить граждан России от бюрократа, от чиновничьего подхода со стороны чиновников Российской Федерации. Граждан России, проживающих за рубежом. В частности, в государстве Эстония. А тут солнышко, оказывается. Да. А там в зале так холодно было. Холодно было в зале. Нам удалось пробиться к
выступлению. Но уже в тот момент, когда зал был полупустой, все первые лица ушли, которые сидели в президиуме. Из депутатов Госдумы присутствовал только один депутат, заместитель комитета по делам соотечественников. И поэтому мы обращались как бы сами к себе. Депутаты Государственной Думы сегодня обсуждали тему прав россиян, постоянно проживающих в государствах СНГ и в странах Балтии. По мнению парламентариев, проблем у наших соотечественников в ближнем зарубежье пока не стало меньше. Еще недавно Госдума бурно обсуждала новую редакцию закона о гражданстве. Впрочем, всех проблем бывших граждан СССР, оказавшихся после его распада в новых независимых государствах, этот закон так и не решил. К такому выводу пришли сегодня участники парламентских слушаний, посвященных проблемам наших соотечественников за рубежом. Зато, кажется, нашли способ, который может помочь их решению. Этот способ – создание еще одного российского избирательного округа. По мнению авторов идеи, этот округ объединит всех бывших граждан СССР в СНГ. Правда, как это будет выглядеть чисто технически, пока не решено. Но голоса потенциальных избирателей для любого политика – неплохой стимул. Вера Кузьмина, Олег Стрельцин, ТВЦ. Ну что, все. Первый, так кто мне сказал, я приехала в консульство, я же на другой день поехала в консульство, там сотрудница. Ой, Лидия Павловна, я же вас видела. Я говорю, интересно, где? Меня видели, я только приехала, я не поняла. Ну как где? По телевизору показывали в вестях. Я говорю, ну да. Я говорю, ну мы-то не видели. Как там? Ну вы зато там были. Я говорю, Говорит, нам, говорит, другие не понравились. Говорит, только вы, говорит, сидели так. Вот. Говорит, вы так нам понравились. А другие им не понравились. Но судебная тяжба на этом не закончилась. 68-летняя Сяшур по-прежнему надеется получить от государства компенсацию за все неприятности, с которыми ей пришлось столкнуться в ходе длившейся годы судебной драмы. Маленькой Эстонии ей показалось мало, и 16 апреля 2002 года, умудренная опытом Сяшур, подает иск в Европейский суд по правам человека.